Добро пожаловать на канал Hard Reset Info. Перед нами находятся часы Redmi Smart Band 2, и сейчас я покажу вам, как добавить будильник. Итак, для этого мы открываем меню, и здесь нам нужно найти будильник. Находим, нажимаем и нажимаем на плюсик. Далее выбираем часы и минуты, нажимаем на галочку и можем выбрать дни, если хотим установить повтор будильника. А можем просто нажать на галочку, и он у нас получится на один раз. И на этом все. Спасибо за просмотр, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал.